Ночные стуки. Я живу одна в двухкомнатной квартире. Той ночью внезапно меня разбудил вой соседской собаки. Думаю, ну попадись они мне, ведь мне утром вставать на работу. Я попыталась заснуть дальше, а лай только усилился. Я разозлилась, все-таки ночь, а они собаку унять не могут. Решила встать и пойти к соседям. Подойдя к двери, я услышала шорох на лестничной площадке. Решительность сразу спала. Да ну зачем тащиться ночью? Тем более, что животное уже замолчало. Я снова пошла спать, но сон не приходил. Мешали какие-то шумы в подъезде. Потом раздался звонок в мою дверь, и я поплелась в прихожую. «Откройте дверь!» – послышалось снаружи. Кого могло там принести ночью? Может быть, грабитель какой-нибудь? Тем более, что свет на лестничной площадке перегорел. Ничего не разглядишь. И зачем мне ночные гости? Звонок повторялся, снова зазвучало. «Откройте!» Голос был каким-то страшно шипящим. Я застыла на месте, и с той стороны начали материться. Я перепугалась, заперла дверь на все замки и позвонила хорошей подруге, которая не разозлится, что я потревожила ее среди ночи. Она со мной так и проболтала целый час. Стуки в дверь продолжались пару минут, потом прекратились. Утром я увидела из окна возле своего дома машины полиции. Вскоре полицейские сами мне постучались в дверь, чтобы опросить. Оказалось, что кто-то звонил почти во все двери подъезда. Моих соседей, как и некоторых других, нашли зарезанными вместе с собакой. Вот почему она так лаяла. Убийцу так и не нашли. Я сразу же сменила район проживания после этого случая.